Сегодня 8 марта. Я бы хотел поздравить с этим праздником свою любимую маму и дорогую сестренку. Поздравляю вас с этим праздником. Мама, знаю, я многое косячил, но знаю, я все делал не со зла. Я хотел лишь с добрыми намерениями. И моей сестренке Эсмире родился сын, теперь я дядя. И мой двухгодовалый брат тоже дядя, я себе этого не представляю. Люблю тебя, мама, и тебя, моя любимая сестренка. Спасибо вам, что вы есть у меня.